Тема нашего доклада приближается к предыдущим докладам, и основные цели и задачи у нас идентичны. По данным ВОЗ, колоритральный рак занимает третье место в мире среди самых распространенных видов рака. мы видим, что по цифрам 2012 года, по данным Национального института рака, заболеваемость составляет 21 на 100 тысяч населения, по Украине, по Херсонской области 21,6 на 100 тысяч населения. То есть ну, немного по Херсонской области этот показатель выше. А вот если мы обратим внимание на показатель запущенности, то увидим, что по Украине этот показатель будет 15,3%, а по Херсонской области этот показатель 26,8% на процентов выше. Хотелось бы показать динамику делами просто заболеваемости по раку прямой кишки за 5 лет в Украине и в Херсонской области. И видно, что этот показатель с каждым годом увеличивается. Поэтому ищем нашу цель и задача оптимизировать предоперационные курсы химиолучевой терапии для того, чтобы больше было резектабельных форм, большее количество свитеросохраняющих операций можно было провести после нашего лечения. Исследование у нас проводилось с 2011 по 2013 год. Общее количество пациентов – это 97, из них 52 стали мужчины, женщины – 45 человек. Средний возраст пациентов – 63 года. Пациенты получали классическое облучение дробными фракциями с открытых полей. Это была первая группа. Вторая группа пациентов получала дистанционную терапию, но уже в дозе 36 гРИ, Но к этому лечению добавлялась внутриполосная терапия. Разовая очаговая доза фракции 4 грей, И за три фракции они получали 12 грей от внутриполосного компонента. И третья группа пациентов, это пациенты, получающие дистанционный компонент облучения, и внутриполосной компонент облучения с суммарной очаговой дозой 16 грей. Все наши пациенты были радиомодифицированы препаратом ксиодой, которая была назначена в дозе 825 мг на метр квадратный. Если пациент был ослаблен или возрастной, эта доза редуцировалась до 1000 мг в сутки. Химиопрепарат, кроме прямого воздействия на опухоль, выполнял роль радиомодификатора за счет синхронизации клеточного цикла опухоли, а также блокировал процесс репарации в поврежденных лучевой терапии, терапии клетках опухоли, распределение по стадиям заболевания и по методу лечения, которые данные пациенты получали. И распределение по анатомическому расположению опухоли и по методу лечения. Хочу сказать, что участвовали пациенты, имеющие гистологическую форму аденокарцинома, и это были пациенты со средним и нижним ампулярным отделом поражения. До начала лечения все пациенты, практически все пациенты, были обследованы с помощью магниторезонансной томографии, которая является на сегодняшний день золотым стандартом обследования органам малого таза. При этом делалась оценка таких показателей, как протяженность опухоли, расстояние от входа в анальный канал до дистального края опухоли, состояние параректальной клетчатки и состояние мезоректальной фасы, отсутствие или наличие инвазии в смежные органы, отсутствие соотношения опухоли к мышцам тазового дна, при опухолях низкой локализации, отношение опухоли к тазовой брюшине, определение пораженных лимфатических узлов и определение инвазии экстрамуральных сосудов. Надо сказать, что в последнее время этот протокол нашими коллегами отработан, и мы очень довольны совместной работой в плане диагностики на госпитальном этапе этих пациентов. И это нам дает Самое главное, правильно стадировать больного и правильно принять решение по дальнейшему его лечению. И второе, эти данные нам необходимы для проведения брахитерапии. Так как тут основные для нас два показателя, это расстояние от входа в анальный канал дистального края опухоли и сама протяженность ее. Если у пациента не было возможности пройти магнитно-резонансную томографию, в наших условиях проводилась иригография, старый, но хороший метод, на мой взгляд, который не даст всех ответов, которые мы видели в предыдущем случае, но даст эти два ответа для проведения брахитерапии, это протяженность опухоли и начало листального края ее. Это пациента два, которые проходили и тот, и другой метод обследования. Мы можем увидеть, что у вас основные вот эти критерии мы можем увидеть и на том, и на другом снимке. Всем пациентам второй и третьей группы лечение начиналось с контактной лучевой терапии. Подбирался аппликатор в зависимости от индивидуальной ситуации. И зная протяженность опухоли, после введения аппликатора производилась четкая активизация тех позиций, которые необходимы для облучения. Нам, скажу сразу, для проведения прохитерапии имеет принципиальное значение каждый полсантиметра. сантиметра не должна облучаться здоровая ткань, и чтобы в последующем как бы, переоблучение не вызвало а, в послеоперационном периоде там, частичных несостоятельностей и так далее, длительных лимфорей и прочее. И в то же время нужно захватить а, весь участок а, пораженной опухоли. Значит, а, Вдоль мнения, что если у пациента есть явление частичной кишечной непроходимости, то до начала специального лечения ему необходимо наложить стому. В нашем случае мы можем сказать, что это не совсем так. И у нас в исследовании участвовали пациенты с циркулярным дефектом наполнения, которым с первого дня проводилась брахитерапия тонкими аппликаторами диаметром 3,5 мм. Контролем рентгенозображения проводилось планирование лечения. Вот этот пациент, протяженность опухоли 5 сантиметров. Сначала проводилась рентгенография, и с последующим проводилась уже рентгенография малого таза с аппликатором. Эти данные после обработки вносились в планирующую систему HDR+. Вы видите снимки вот этого же пациента в двух взаимно-перпендикулярных проекциях, где проводилась непосредственно прахитерапия на область поражения. А также это может в таких случаях можно проводить прахитерапию не только жесткими аппликаторами, но и вводить за опухоль кишечный зонд и уже непосредственно в этот зонт вводить мягкий аппликатор и такая же будет методика облучения. Когда просвет кишки у пациента будет становиться больше, на каждую следующую внутриполосную вкладку можно составлять новый индивидуальный план лечения. После того, как пациенты были пролечены, им проводилась оценка эффективности лечения, тоже по данным МРТ, те, которые не могли его пройти по данным России, Есть такая закономерность, которую, которую увидели не только мы, хотя пациентов в основном мы проводим МРТ через 3-4 недели после окончания первого этапа. Но у пациентов, которые по каким-то причинам это обследование было проведено позже, через 6-8 недель что частота полных и частичных ответов была намного выше, что подтверждалось у оперированных больных патоморфологическим исследованием. После проведенного лечения и последующего обследования мы увидели, что у пациентов, которые получали только дистанционную терапию, расстояние от входа в анальный канал до дистального края опухоли в среднем увеличилось на 0,8%. Пациенты, которые получали дистанционную внутриполостную терапию в дозе 12 грей, это расстояние увеличилось до 1,5 сантиметров. И пациенты, которые дополнительно еще одну кладку получали методом брахитерапии, это расстояние увеличилось в среднем на 1,6 сантиметров. вот по трем группам результаты оценивали мы прежде всего резектабельность таких пациентов. У пациентов, которые получали дистанционную терапию, они в резектабельной форме были в 85% переведены. Дистанционная терапия плюс внутриполосная – это 100% пациентов переведены в резектабельную форму. И те, которые получали дистанционную внутриполосную 96 – 96,9%. Не всем пациентам, безусловно, были выполнены сфинктеросохраняющие операции, но если брать среднеампулярный отдел, то мы видим, какая разница у пациентов, которые получили только дробные фракции и там, где пациенты получили сочетание двух компонентов облучения. Но все равно это высокий процент сфинтеросохраняющих операций, будем так говорить. Но особенно этот метод важен для пациентов с нижнеампулярным отделом. Если при дистанционной лучевой терапии этот процент составил 44-4%, только дистанционную терапию для которые получают, то у пациентов второй и третьей группы мы видим, что количество сфинтеросохраняющих операций увеличилось. Во-вторых, год это до 66,7%, а в-третьих, до 68,8%. Mm -hmm. Оценка степени токсичности проводилась mm -hmm. по адаптированной шкале токсичности лучевой и цитотоксической терапии. Если брать токсичность третьей и четвертой степени, то таких пациентов у нас не было выявлено. Если мы видели, что у пациента ухудшается состояние по каким-то показателям, мы редуцировали дозу от химпрепарата и делали перерыв лечения. Это мы видим и в как в, в первой группе, так и в третьей группе были такие пациенты. Эпидермит, безусловно, выражен у той группы пациентов, которая получала высокую дозу открытыми полями от дистанционного компонента облучения. И также были выражены... Рептиты и циститы у этой группы выше, чем у других. Во второй группе это оптимальный вариант, то есть токсических, токсических реакций было меньше, и мы видим, что энтероколит, процент энтероколитов падает и возвращается к повышению третья группа, где 46,4% ранних лучевых энтероколитов первой и второй степени ну, естественно, за счет того, что подводится высокая доза к первичному очагу и кишка реагирует. Виды оперативных вмешательств. В первой группе это 50 на 50 брюшно-анальной резекции в различных модификациях и 50 экстерпаций прямой кишки по кинемаусу. Вторая группа Процент несфинтросохраняющих операций снижается, увеличивается количество баров в различных модификациях. И мы видим здесь пациентов, у которых было проведено трансональное эндоскопическое микрохирургическое удаление опухоли прямой кишки, так как у них был полный лучевой патоморфоз, и поэтому объем операции у них уменьшался. И, э, видимо, появляются операции, которые ну, являются новыми, будем говорить, для нашего региона. Это ультранизкие передние резекции. Они только сейчас узряются. Они, э, может быть, было бы и больше, но они еще не нашли в широкую практику. Лучевой больных выше, безусловно, в первичном очаге, в первичной опухоли у тех пациентов, которые получали э, дистанционную лучевую терапию с внутриполостной. Э, это можно объяснить э, тем фактом, что если в переводе на эквивалентные дозы взять э, 40 й только дистанционной терапии и 40 рейд э, сочетание дистанционной и внутриполосной, то э, эквивалентная доза несколько выше. Это эквивалентно во втором случае 46 грэм и 52 грэя первичный очаг получает от сочетанно лучевой терапии. Естественно, увеличение числа сфинтеросохраняющих операций, вот эти вот обследования, которые сложно проходят пациенты Приходя к этому методу лечения, они, необходи... они возможны только при участии мультидисциплинарной команды. Поэтому выводы, это проведение сочетан лучевой терапии, схемы сенсибилизации при местно распространенном раке прямой кишки увеличивает количество больных, переведенных в резектабельную форму проведение предоперационной сочетанной лучевой терапии с радиосенсибилизации при местно распространенном раке прямой кишки позволяет увеличить расстояние от анального канала до жестального в среднем на 15 мм, что очень важно при низких, низко расположенных опухолях. Это дает возможность повысить процент финтеросохраняющих операций. Данный метод не повлиял на увеличение токсичности, особенно в той группе, где использовалось только три фракции внутриполосной терапии. И у пациента, пациента получающих дистанционную терапию в сочетании выше процент лучевых патоморфозов, чем в группе, которые получили дистанционный компонент облучения. Ну, еще хотел выводом добавить, что когда брахитерапия проводится у пациента с частичной кишечной непроходимостью, значит, мы можем избежать, будем говорить, дополнительных финансовых затрат пациента, снизить при использование брахитерапии быстрее нивелировать выраженный болевой синдром, улучшить, конечно, пассаж, быстрее кишечного содержимого по прямой кишке. Кроме того, немаловажным это остановка профузных кровотечений. То есть ни для кого не секрет, что брахитерапия как и в гинекологии, так и при лечении рака прямой кишки Используется и э, с гемостатической целью. Мы не ждем повышения показателей до определенных норм. А с первого дня, если такой пациент поступает, начинается высокодозная брахитерапия, параллельно идет инфузионная, гемотрансфузионная терапия, а уже после компенсации состояния пациент планово начинает дистанционный компонент обучения. Ну, э, можно использовать разные дозы. Э, в данном случае при, э, приведено 4 грея, но можно использовать и 5, и 6 грея, допустим, э, за разовую дозу при... Чем выше доза, тем дальше будет быстрее результат. Но э, если при сочетании с дистанционным компонентом, э, в конце лечения будет больше лучевых э, проблем. Поэтому э, оптимальной дозой является 4 грея. Спасибо за внимание.